Значит, 7 часов примерно, так сказать, по всему участку плюс-минус прошло, когда туда стали прибывать войска. При том, что войска должны пребывать в минутной готовности, и о том, что застали врасплох, это смешно говорить, потому что все войска там, они стоят, чтобы быть там в минутной готовности. То есть они именно стоят для противодействия вот таким террористического плана атакам боевиков. Теперь разговоры о том, что, ну, привыкли, что, значит, там группа в 5 боевиков пересекла. Ну, подождите, привыкли-то да. Но я понимаю, что привыкли, оно бы это нормально звучало, если бы там было не соединение целое вот этой газой. И там же недалеко на Ближнем Юге, ну, это все, это езды, это там считанные десятки минут, да, стоит еще целая, значит, база соединения. Это полк спецназа, уже конкретно спецназа. И он имеет 2 резервистских полка. То есть это как бы тоже дивизионная база. Там у перекрестка дорог, который называется Костина, да, там, значит, регулярно есть полк спецназа. Так. Точно, как там, что происходило, мы не имеем картины. Например, есть сообщение, что командир, такая школа, как бы школа снайперов и борьбы с террором. Это полицейское, значит, учреждение. Что он погиб в бою. По другим сведениям говорят, что он попал в плен. То есть те, над кем не давлело немедленное указание собак не вступать в бой, они, значит, просто не имея возможности поднять войска, кинулись там с какими-то минимальными подразделениями, как Захарченко в свое время пошел, значит, к мосту, взяв личную охрану, да. То есть, ну, на самом деле, очень крутые мужики. То есть, мужик пошел, значит, и даже вот, я слышал, что попал в плен, вот смотрю, погиб в бою, там тоже будет очень много тени на плетень, да. Там будут реально пропавшие без вести тоже среди всего этого. Сначала сказали, попал в плен, потом сказали, вроде бы, как он не попал в плен. Ну, кому верить, непонятно. Одним словом, значит, о том, что готовятся к этому делу, было известно давно и плотно. Примерно на протяжении последнего года. То есть было ясно, что это будут трактора, что это будут планеры, что проводились там у них, ну, вообще, вот я говорю, такая территория, 250 квадратных километров, да, чисто, значит, песчаная равнина, это не лучшее место, где можно сховать учения к прорыву забора. Все было, и год назад было большое учение, 2 месяца назад было типа как конкретно, значит, и поступила информация в ночь на вот эти события, что что-то там готовится. Значит, глава правительства, ну то есть как бы глава этого государственного образования, значит, он отправился на крайний северно-лыжный курорт, вы говорите, суббота, да, там как бы кто не соблюдает, он на все плевал по полной схеме. Тут именно проблема с теми, кто не соблюдает, да, какого-то хрена, если ты знаешь, вообще как бы выходные дни, да, выходные дни, они проблематичные, да, нападают на людей, потому что люди просто в расслабухе в обычной, ну, то же самое, говорю, не проводятся занятия, не проводятся учения, да, пойди там атакуй танковую роту на учениях. Это не то, что перерезок где-то спящих, но до них и не добрались. Да? Значит, глава государства отбывает на крайний север в район лыжных курортов, а все руководство собак двинулось в Эйлат. Ну, очевидно, там, где водятся женщины той или иной степени социально ответственного поведения. Вот. Значит, вот так они проводят выходной. При том, что, да, говорили, при том, что только что 50 лет исполнилось войны судного дня, так называемой, когда застали врасплох. Но застали как врасплох? Регулярные войска на дальних границах, да? А тут прямо, собственно, ну, там, вся территория очень небольшая между морем и Иорданом. И прямо у жизненных центров страны находится эта самая Газа, и все время там кипит. И насчет решений, там смешно говорить о решении, потом немножко
скажем пару слов об общей картине, значит, невеселой всего этого противостояния. Да? Вот, значит, собирается в 3 часа на севере, у главы правительства собирается совещание. Там находится начальник генштаба, туда прибывает начальник военной разведки, который говорит, что-то мне Гондурас беспокоит. Гондурас беспокоит. Глава Шабака говорит, все хоккей, это учение. Это учение. И начальнику генштаба говорит, это учение, чтобы он сам повторил, что это учение. Как точно, кто кому там что шепнул, мы это не узнаем никогда. Мы до сих пор не знаем, как же все-таки происходило это покушение на принца Фердинанда. Да? Можем только, так сказать, догадываться. Ну, единственное из того, что его шофер подогнал там, где стояли эти совершенно недоречные бомбисты, они, в принципе, должны были его прозевать. Но шофер его подогнал по улицам, по которым он не должен был ехать. Из этого мы можем предположить, что такой уровень проникновения, чтобы поставить шофера принцу Фердинанду, который сам еще будет убит к тому же, да, это имеет только британская разведка в мире. Ну, фирма, как бы, она неоспоримая. Вот. Значит, соответственно, вот этот командир, скажем, полка, переброшенного в Иудею Самарию, да, если он сейчас вылезет на эти панели многочисленные, которые там проводятся, там эти обсуждения, да, там, круглые столы, там это называется панель, иностранным словом на иврите, да, по-русски панель это что-то совсем другое, в данном случае как раз очень подходит, вот, ну, это просто шоу, мы говорим российские телешоу, да, они это там называют всякими мудрыми словами, и мы видим, когда стоят и кликушествуют, это значит это самое. Но есть толковые ребята, которые излагают все, как было, значит, вот эти вещи. Ну и в телеграм-каналах, и на некоторых вот этих, значит, есть не только шоу такие, где Хаймаса там бредит, есть русскоязычный на иврите блогер там Алекс Цейтлин, позвал другого мужика, вообще никаким духом ничего, который служил в спецназе, вот. И он изложил вещи ему известные, собственно, которые эту картину всю утрясли кругом. А про то, вот это совещание, все эти вещи, что я рассказывал, это буквально в первые же дни рассказал, он в отставке, ему можно рассказывать, он там не был, да? Значит, полковник полиции в отставке, который, соответственно, знает, что где было точно, а полиция, она на коне, полиция дала бой, так? 35 служащих полиции погибли, в том числе, значит, и крупные офицеры, и дрались диким образом, и вот это, значит... Там ничего не оставалось, их резали просто. Средства, это, как оно, это самое, ну, короче, подразделение по противодействию, значит, это самое, для специальных заданий. Гордость полиции на противодействие террору. Почему? Потому что криминал организованный правит бал, оружие выносят прямо с военных баз, причем это, кстати, именно специфика арабского населения там, ввиду ряда моментов. Понятно, что в криминале уже полностью достигнуто абсолютное единение наций за общую задачу. Там евреи с арабами не делятся, они, в смысле, не делятся на евреев-арабов, делятся награбленным, делятся оружием награбленным, все как надо. Ну, понятно, что значительная часть этого оружия, она уходит в ту же Газу, да. Вот, значит, поэтому полиция, ну, там организованный криминал, как бы он срощен, как водится в демократии. Собственно, крупных паханов представляют самые дорогие адвокаты. С этим адвокатом судья сидел на одной студенческой скамье и т.д. Поэтому те, кто как бы шел в полицию, мечтая защищать людей от всякого плохого, вот оно плохое, будем, значит, от террора защищать. И он эти все детали рассказал. Значит, начальник Южного округа по дороге назад в свои владения, ну уже не в Эйлат и не на лыжный курорт, он кликнул себе в машину начальников штабов. Штабов вот этого всего хозяйства, очевидно. Наверное, вот этой дивизии, значит, которая стоит там. Наверное, каких-то там полков, которые к ней относятся, или иных подразделений, которые, значит, там стоят, частей, чтобы это укреплять. Значит, он их себе кликнул в машину. Но он не поставил в ружье и не привел в боевую готовность ни одну часть и ни одно подразделение. Почему он это не сделал? Он это не имел права.
Ему это не разрешил начальник генштаба и глава собак. Они это ему не разрешили. Если бы он это сделал, он, так сказать, может иметь большие неприятности. Теперь я говорю, если, скажем, вот тот командир полка, который переведен в Иудею Самарию, вот он пойдет, скажет, я бы мог тупо на автобусах 3 батальона туда перекинуть. Но я это не сделал, потому что свыше мне это сказали не делать ни в коем случае. Если он это скажет, то те, кто в отставке, они рассказывают всякие детали. А он непосредственно участник, да, будет очень просто. Мы узнаем, что вот очередное, вот такой хороший человек, понимаете. Опять эти проклятые террористы. Хамаса его убрали. Шабак с Хамасом повязан, в какой степени, надо себе хорошо понимать. Значит, не так давно или давно, я уже не помню, но было сенсационное сообщение. Значит, ну где-то последних, наверное, года или 2. Значит, глава морской пехоты, там это называется команда Гаями, да, морская пехота, да, значит, Хамаса, двойной агент, был двойной агент Шабака. И он, значит, раскрывшись, бежал из Газы к берегу, и там его подобрали израильские войска. Здорово, да? Подожди, он двойной, а у всякого двойного есть подкладка, есть это. А как он был? Или он был вообще совсем двойной? А сколько еще таких двойных? А как вообще вы с ними вот так повязаны? Сейчас я расскажу эпизод, который имел место где-то в начале 2000-х годов на терминале Эрез. Есть такой, значит, пропускной пункт. Это мне рассказал мой горский друг, ныне покойный после каких-то трагических обстоятельств, который ему рассказал его родственник. Тот жил в Кирьят-Гате, а тот жил в Сдерот. Он работал, ну, мальгизанщиком, вот такой погрузчик, да, вилка, да, рогатый такой, так, значит, и он работал со сменщиками. Ну, соответственно, значит, 3 смены, а там круглосуточно это дело работает, я не знаю, или 16 часов работают. Короче, ну, смены такие, что ты можешь поменяться, то есть смены по 8 часов, да, как там принято в Израиле на предприятиях непрерывного цикла, 12 часов смена, ты не поменяешься со сменщиком, как ты поменяешься, что он будет 24 часа там. И не дадут, никто не даст поменять, 24 часа человек не может работать, 12 тоже не совсем, это вот. У нас в Беларуси люди себе не совсем представляют, как, значит, в демократиях там это все функционирует. Короче, у него было, значит, какой-то через пару дней от описываемого события, через день после описанного события, у них, значит, было обрезание. Обрезание, оно всегда внезапно, ну, потому что человек родился, и на 8-й день обрезания, но даже и не всегда знают, будут делать ребенку или нет, но там его медицинское состояние смотрят. Короче, значит, вот он грузит, возит с израильского конца терминала на, значит, вот этот азатский, да, на палестинский. Так, возит. Вот он видит, написано бамба. Бамба это такие хлопья, значит, типа кукурузные, там, ящики. А он поднимает этот мальгизанщик, он же там, так сказать, срос сейчас с этим аппаратом, что совсем объем и вес не соответствуют. Там, типа там не бамба, а какая-то бомба. Ну, не бомба. Короче, он так ловенько, опа, и пропорол немножко. Бац, а там коробочки с патронами. Коробочки с патронами. Ну, всем известно и написано там калибр патронов. Там 5,56 или 7,62, которые нужны. Тут же к нему подбегает, значит, этот охранник. Охранники там все выставлены Шабаком. И они владеют всеми делами там, соответственно. И с криками, значит, нелестными в адрес русских, кавказских и прочих неправильных людей. Он его выкидывает пинком с этой мальгизы, подхватывает эти все ящички, чух, и в тот конец терминала. Через день взрывается шагитка на этом терминале, и, значит, добравшись, подбежав к этому, значит, мальгизанщику, так, взрывает. Но это был не он, это был мужик, с которым он поменялся. Потому что у того был, оказалось, было, значит, брыз, было обрезание у него.
Вот. И он тогда сказал тому мужику, который это мне рассказывал, говорит, смотри, ну, с одной стороны, раз Всевышний захотел, чтобы я остался жив, так я не пойду сейчас, типа, кругом это рассказывать, потому что жив я не буду. С другой стороны, раз он сделал, чтобы я остался жив, так я вот расскажу тебе, и потихоньку пусть люди знают, что тут происходит. На самом деле ничего удивительного тут нету, потому что, например, селитру для взрывчатки, когда вот особо активно там шли взрывы, именно с территории Иудеи и Самарии взрывались. Так, селитру для взрывчатки поставлял завод в Хайфе, владелец которого один из крупнейших, значит, фабрикантов и один из главных жертвователей вечно правящей партии Ликуд. Это обычные вещи, ну, надо читать Владимира Ильича Ленина, так, как он сказал, что до тех пор трудящиеся будут полные дурачки, пока они не научатся всюду видеть классовый интерес. Но цивилизационные моменты тоже ни в коем случае мы забывать не должны, да, ну, как то, что мы знаем физику твердого тела и больших размеров, это не отменяет физики квантовой и наоборот, да. Вот, значит, одним словом, такие отношения там, они очень-очень тесные, с одной стороны. С другой стороны, что нам необходимо знать? Нам необходимо знать, что в странах демократии непосредственные хозяева жизни, это именно крупный капитал, никто другой, непосредственно крутят двумя структурами, Верховный суд и спецслужбы. Непосредственно этими структурами, те, кто, собственно, решает, что будет в государстве. Вот. И теперь этот крупный капитал, он запускает всякие, как мы видим, тренды, ну, в период, значит, баранопсихоза с вороньей козявкой, выражаюсь изящно, чтобы мы могли на всех платформах помещать, да. Значит, все увидели, как бы, что заказывают, капитал заказывает те или иные заказы, и они исполняются. Под ними работают сильнейшие институты политтехнологий, которые работают по оболваниванию населения, которые назначают даты там для того или другого. Они это все делают. Надо сокращать население, запускаем ЛГБТ, запускаем смену пола, так, и т.д., и т.п., и все эти вещи. Так вот, под их контролем находятся спецслужбы и верховные суды. Это во всех странах демократии. Верховные суды, они понад законом, понад этими самыми представителями, так называемыми. Ну, как сказал американский юморист Марк Твен ровно 100 лет назад. Если бы выборы что-то решали, нам бы никогда не дали в них участвовать. Так. То есть решают не выборы. А кто решают? Решают хозяева жизни по определению. А у них, значит, в современных демократических обществах это верховные суды и спецслужбы. В Соединенных Штатах такая незадача, там есть две силы, нашла коса на камень. Условно назовем это те, которые вокруг республиканской, вокруг демократической партии. Израиль когда-то имел призрачный суверенитет, последние десятки лет его нету. Соответственно, все хозяева жизни там, ну, во-первых, там есть свои хозяева жизни, крупный капитал тоже, да, но они, понятно, шавки по сравнению там с какими-нибудь американскими концернами. Вот. И вся вот эта мишура, вся эта политическая инфраструктура, все вот эти, значит, клоуны, которые сидят на панелях и сидят на панели, значит, и это самое, и рассказывают, что вы знаете, вертолет должен перевооружиться. Это мне напомнило, дорогой Максим Георгиевич, наверное, вы сами догадываетесь уже кого. Это мне напомнило нашего южного соседа, несравнимого боксера, который сказал, что чтобы вода была теплой, ее надо нагреть. Вот. И этот объясняет провал, значит, великих, обильных и могучих, и стоящих в расстоянии там не то что подскока, а плевка сил тем, что вертолету надо перевооружиться. Вот, значит, в Израиле эти силы, они поделены. И там нашла коса на камень, что Биби и, значит, его кодла, они под республиканской партией, но они повязаны с ними, то есть они не могут сказать себе дороже послать их. Биби, это Нетаньяху, да, я так понимаю? Да, да. Он сам абсолютно, он повязан всем, чем может быть повязанным с США. Помимо того, что Израиль... По этому поводу хочу сказать про Нетаньяху кое-что. Да.
Сейчас завершу мысль. А собаки, они работают под демократической партией. И под ней же Верховный суд. Так сложилось. Через соответствующие там, значит, круги хозяев жизни в Израиле и, соответственно, значит, кликушествующие все это клоунада, значит, там всяких политических этих самых кругов. Вот сейчас сложилась ситуация, нашла коса на камень. Да, что вы хотели сказать про нашего вечного главу правительства Биби, да. Смотрите, когда вот это все началось, да, 7 числа, я начал просматривать все, что касается Израиля. Я все время телеграм там листаю. Так вот, 14 мая всего года, да, Биньямин Нетаньяху выступил и сказал: мы в Газе разгромили всех. Исламский джихад разгромили, всех убили, всех лидеров убили, все склады взорвали. Все. Я благодарю Цахал, я благодарю Шахбат. Слушайте, это даже смешно говорить. Но это наш персонаж, он такой. Ну, это, я же объяснил, все персонажи демократии, они такие, слушайте. Байден уже по трапу еле идет, а тот бодро бегает. Какая разница, какие там все. Это ясно, это песня. Ничего не разгромили. Полгода и вот такие события вылазят. КамАЗ нужен серьезным крупным дядям, крупным игрокам. Там никакой Биби его не разгромит. Так, и все это были бутафорские все эти там названия, одна другой лучше, которую, значит, там верхушка это кликушествующая изобретали. Там мощная стена, мощная скала, там это самое срущие вороны, и какие хочешь названия. То назвали Цок-Эйтан, мощная скала, народ прозвал Цок-Пахдан. Операция «Трусливая скала», да. Потому что практически ничего не делали. Или там танк проедет до улицы, мы захватили Газу из конца в конец. Это все, это смех, это бред, так. Это смешно говорить. Но, значит, что там пошло сейчас? Значит, надо понимать, что такое израильский шабак, что такое собаки. Значит, ну, как говорят, хвост крутит собакой, да нет. Собака крутит хвостом, а собакой крутит хозяин. То есть, опять-таки, люди вот эти, воспитанные в этом, значит, бреде, в этом тумане, так сказать, что они вот живут в демократии, они вот серьезно говорят, мы вот единственная демократия на Ближнем Востоке, вот наша ценность какая, да, там, мы, ну, короче, как говорят на иврите, хаваля лазман, да, о чем говорить. Так вот, значит, они убрали премьер-министра Рабина. Это был премьер-министр, который нес остатки суверенитета. Он возглавлял почившую в Бозе партию Труда, полусоциалистическую, так. Что интересно, что я закончил политологию в Израильском университете, значит, заочный университет, там пишут 2 дипломные работы, я писал одну из дипломных работ по позиции партии Труда в период КНДРских соглашений. Я отметил, что, скорее всего, она прекратит существование, ну, ввиду внутренних диссонансов неразрешимых. А то, что я сегодня называю по-простецки шизопаранойя, да, многие явления, они являются явлениями, которых, очевидно, шизопаранойя. Действительно, эта партия прекратила существование. Но это был момент, когда Рабин пришел к власти, он делал многое всякое интересное. Всякое интересное он делал. В частности, например, у него был обычай, что он раз в месяц грузил в автобус всех генеральных директоров министерств, и они выезжали на местность, во всякие такие места. Вот куда добираются, чтобы вырезать тех, кто там сидит, чтобы где-то хорошо жилось. Так. Ну и не только, во всякие, ну типа вот посмотрите вообще как-то, хоть как-то на местность посмотрите. Да? И он начал дороги строить там, ну, короче, ну он во многом пришелся. Он и заключил соглашение, значит, с Палестинской организацией освобождения. И он же говорил, что, ну, если не будет с этих соглашений ничего, мы их типа и отменим, ну как же. Вот. В общем, его убрал Шабак. Про это очень много сказано, написано. Я скажу только одну маленькую деталь, которая ставит все точки над «ё». Дальше не надо выяснять, что куда. Действительно, убийство его приписали, или действительно в него выпустил пули человек, который мечтал его убить. Но это было как с убийством Кирова, да. Много ходит всяких психов, так. Значит, стоит вокруг примерно 10 охранников. Этот мужик сидит, пожизненное заключение, живой, здоровый. Более того, значит, сам он работал в Шабаке. Он был охранником, значит, в израильском этом представительстве в Риге, которое активно занималось тогда
вербовкой, значит, мигрантов. Ну, они относятся, то, что очень любят российские каналы, значит, они говорят, спецслужба «Натив» Яши Кедми, глава спецслужбы, это не спецслужба, это дермоедская, скажем, такая спецслужба, они спецслужбы, но они занимались чисто, значит, такой политической работой подрывной, значит, зазывать все больше и больше туда людей по-всякому, и даже вот буквально, значит, сейчас вот уже там Хамас готовил свои трактора-невидимки и свои, значит, планера, это самое суперквантовые, которые никак не различимы, в общем, грозные и мощные. И, значит, экстренная репатриация из России и Белоруссии ввиду войны на Украине, и, значит, все туда. Кого репатриация, какая репатриация. Евреи по самым широким определениям составляют среди мигрантов из стран СНГ, по-моему, несколько лет назад еще составляли где-то 5%, а в среднем по миру 4% или наоборот. Ну, то есть просто, да, идет вербовка иммигрантов. Чем эти люди объединены? Объединены тем, что они не арабы. Вот надо, значит, продолжать там наращивать вот это неарабскую массу, да. Одним словом, он даже женился там, ну, тоже на очень экстравагантной женщине, там, религиозной, да, мать 3 детей, решила, что ей надоела рутина, она выйдет замуж за Игаля Мира, который сидит в тюрьме пожизненное заключение. Как-то там организовали, он вышел замуж, значит, она вышла за него замуж, родила от него пару детей, больше я уже много лет там не смотрел эту историю. Так, мужик служил охранником в этом Нативе в Риге, а охрана, она от Шабака, она не от Натива. Яша Кедми всегда такого крутого этого. Но он, да, он был танкистом, в юности был танкистом. Это не отнимешь, все нормально. Вот. Но охрану осуществляет Шабак. И вот этот самый Игаль Амир ему дали в тюрьме, но там же он с круглосуточным наблюдением, без проблем. Он там, значит, с ней все как надо по еврейскому закону осуществлял. Понятно, голы забил только в одну кассу, там мужик сел девственником на почве, значит, там неудач, собственно говоря, практически туда попал, тоже ловко использовали это все, те, кто его вели, там. Одним словом, мужик живой, здоровый, понятно, что он молчит, как рыба. Ну, потому что если бы он сказал то, что ему известно, или то, о чем он догадался за это время, он не будет говорить. Так он в глазах экстремистских ушлепков, он герой, который убил, значит, главу правительства соглашателей. Так его убрали. Но то, что он живой, оно отметает все разговоры о конспирологии вокруг того, что, значит, это конспирология, что Рабина убрал Шабак. Ну, тут как бы вопросов нет, да? И этот сказал что? Что вертолет должен перевооружаться, а в аду надо нагреть, а эти говорят, они не стреляли, потому что там было много людей, да? Ну, это вот наш товарищ Плавинский может объяснить, что есть разные виды стволов, разные виды боеприпасов, и есть такие, что они точно погружаются туда, куда должны, и никуда не разлетаются. А это ребята стоят, которые бьют наверняка, за это не получают колоссальные зарплаты. То есть тут все вопросы сняты. Вот это организовал Шабак. И про Шабак можно рассказывать очень-очень много, как про Париж. Но я основные моменты, значит, помянул, да, собственно, переправка, помимо всех других путей, там, геополитических, просто непосредственно переправка боеприпасов, но негласная, в Газу. И, ну, снять главу правительства, это, грубо говоря, более суровая штука, чем сказать главам войска, значит, вот 7 часов, не спрашивайте вопросов, это учение. И если вы получите иную информацию, то, пожалуйста, в течение 7 часов ее всерьез не воспринимать. Хорошо? А кто воспримет, как я говорю, погиб в теракте. И все, ну вот добрались хамасовцы до того командира полка и до того начальника штаба. Если надо, и до начальника Южного округа доберемся, да. Ну это же хамасовцы, что делать? Шагид подошел, взорвался. И они там на крючке у них все, а эти на крючке у тех, кто их пасут из Соединенных Штатов. И выбор у тебя это... там очень рано выходят в отставку со всех силовых структур, с прекрасной пенсией. А если ты обслужил Вашингтон как надо, тебя ждет вилла во Флориде, там, с гуриями не мифическими, которых там приписывают шагидам, а с реальными там самыми лучшими
или просто тихо где-то ты там, и все, как говорится. Проклятые террористы тебя убрали, те или другие, или красные бригады, или кто угодно. Мало ли бандюг по свету. То есть тут совершенно очевидно, значит, окно 7 часов. 7 часов. Заказ был на намного большее количество. Примерно на такое, как в этих башнях-близнецов. Чтобы действительно взорвать все это. То есть это мы смотрим по матчасти. Да? Как не обнаружили, значит, это один вопрос, как не обнаружили. То есть обнаружить должны были неизбежно. Но самый центральный вопрос, где были войска. И почему вместо 7 минут до появления регулярных войск прошло 7 часов, которые все находятся вокруг именно для того, чтобы реагировать. Сейчас все кричат там и воют, и это типа, да-да, это страшный провал всех глав, значит, это самое, надо оборонной системы, да надо менять, меняют генералов на войне. То есть все это словоблудие. Но мне было интересно послушать, это я тоже только сегодня утром услышал, на кого они в первую очередь указывают. Все отлично. Все, я понял сразу. Значит, они указали на командира штаба вот этого соединения Газы, и они указали на командующего Южным военным округом. Вот они главные виноваты. В тот момент, как на них указали, все стало на свои места. То есть это именно те, кто, собственно, понимали, что происходит, кому связать руки... Себя не укажет, надо стрелочника найти, правильно? Это не стрелочники. Они все понимали, им сказали, вы не приводите в боевую готовность, и смотрите, как на иврите употребляют арабское выражение «дирбалак». Обрати внимание, зважай по-белорусски, да, дирбалак. Если вы приводите в боевую готовность, если вы выпускаете войска до того, как мы вам скажем, как говорится, подумайте о семье.